Я даже не помню, голосовал ли я за них. Ничего мы не помним, ничего они не сделали. И мы их видим только во время, когда вот проходит избирательная кампания. Все. Потом они все исчезают до следующего голосования. Гречников Олег. Знаю, видели. Но на ваш взгляд, вот Гречников и другие депутаты, которые сейчас работают в законодательном собрании, что они сделали за полгода, знаете ли вы? За полгода я не знаю. Они сначала обещают, что хотят, а потом все, ничего не делают. Ну и что там? В Москве как-то видно, чем-то занимаются люди, а здесь ничего не известно, ничего не понятно. Чем они там занимаются, не знаю. За Гречникова, Олега, по-моему, Петровича. Скажите, пожалуйста, вот полгода уже прошло. Знаете ли вы, что сделал за это время, какие обещания выполнил? Извините, но не знаю. Они все обещают. Первое время обещают, а потом забывают.